новую аудиторию на канале и много ли это вам, уважаемые постоянные зрители и подписчики. 6 августа 2024 года на территории Путинской Федерации началось освобождение многочисленных народов, которые предыдущие 500 лет обманом, предательством, огнем и мечом захватывала Московская Империя. Само собой, что оборона Украины от вероломного нападения российских захватчиков, поддержка сил обороны Украины западными союзниками, рекордная в мировой истории международные санкции против страны агрессора Российской Федерации, все это началось не вчера и не позавчера. Но сам факт, что не Легион Свободы России, не Русский добровольческий корпус, не Сибирский батальон, а именно воины Збройных сил Украины наконец-то поспешили на помощь страдающим от многолетнего гнета преступного путинского режима соседям. Вот это и есть настоящее историческое свершение, свидетелями которого мы с вами уже стали. Причем всего через несколько дней после еще одного исторического события. Появление первых современных западных истребителей F-16 на вооружении Вискова-Повитренных сил Украины про наши F-16, а также про вооружение и оснащение этих новых боевых самолетов Сил обороны Украины подробно рассказывалось в предыдущем ролике на канале. Мужественные украинские воины не смогли оставить в беде жителей соседней Курщины. Тем более, что как раз на юге Курской области, так называемой Путинской Федерации, а конкретно в городке Суджа и Суджанском районе Курской области, а также в соседнем Грайворонском районе и городке Короча и Карачанском районе уже Белгородской области проживают многочисленные потомки украинских казаков которые, несмотря на столетия позорного крепостного права в Московской империи, несмотря на столетия злоумышленной ассимиляции, до сих пор, согласно результатам, проведенной на болотах в 2010 году переписи, продолжают называть себя украинцами. Честь и слава мужественным защитникам родной украинской земли. Честь и слава украинским воинам, освободителям. Освобождение Суджи и Суджанского района, а также Кореневского района от преступной власти преступного путинского режима началось с арт-подготовки в ночь с 5 на 6 августа 2024 года. По состоянию на 8 августа, по фото- и видеоподтверждениям, стало известным, что ЗСУ уничтожили один ударный вертолет К-52 российских оккупантов, плюс еще один вертолет Ми-8, плюс два грузовика с танками Т-62М, М означает модернизированными на тралах, плюс еще один грузовик с цистерны. При этом украинским войскам были потеряны одна пусковая установка ЗРК «Бук М1» и еще один транспортно-заряжающий бронетранспортер комплекса «Бук». Также ЗСУ потеряли несколько единиц бронетехники. Как и следовало ожидать кадыровцы, которые неделю тому назад для своего тиктока отплясывали лизгинку и зачем-то стреляли в небо, как раз в районном центре Суджа Курской области, как только началась освободительная операция ЗСУ, поспешили испариться в неизвестном направлении. Данный факт, возмущаясь, зафиксировал один из самых известных так называемых военкоров Котинок в своем телеграм-канале. Командир кадыровцев, тиктокеров Алла Удинов вечером 6 августа записал видео, в котором предлагал кушать попкорн, очевидно рассчитывая, что все как-нибудь само рассосется. Известно также, что бойцы Збройных сил Украины за два дня своего освободительного наступления захватили в плен уже как минимум 22 российских агрессора, в том числе срочников. По информации из других украинских источников, пленных россиян уже больше шести десятков. По состоянию на 8 число известно, что освободительная операция на территории Федерации не просто продолжается, а развивается. Максимальное продвижение украинских героев-освободителей составляет уже до 25 км вглубь и до 13 км по ширине на территории Кореневского и Суджанского района Курской области. То есть под контролем ЗСУ оказалась площадь в 350 квадратных километров за первые 40 часов наступления. Для сравнения, российские оккупанты сподобились захватить с октября прошлого 2023 года до конца июля 2024, то есть за 10 месяцев, своего вяло -ползучего наступления около 1300 квадратных километров украинской территории. Всего лишь в 4 раза больше, но за 10 месяцев, а не за 40 часов. И ценой порядка 80 тысяч потерь только двухсотыми. Освобождены от власти преступного путинского режима населенные пункты Свердликова, Лебедевка, Леонидовка, Новоивановка, Зеленый Шлях, Любимовка, Толстый Лук, Покровский, Николаева Дарина, Просто Дарина, Обуховка, районный центр Суджа. 11 сел и один райцентр меньше, чем за двое суток. Украинские воины-освободители, очевидно, все никак не найдут кадыровцев с обещанным дыровским командованием попкорном. Районный центр Суджа с населением немногим более 5000 уже практически полностью эвакуировался и находится сегодня под украинским флагом. Больше того, есть информация, что прямо сейчас идут бои за соседний райцентр Коренева, к слову, видео со современными элеваторами, с крупнейшим в Европе заводом по производству солода и все остальные пейзажи и предприятия, все это расположено конкретно в Кореневском районе Курской области. И немалая часть этих успешных агропредприятий и производств сегодня контролируется армией украинских освободителей. А что делали, начиная с 2014 года, российские оккупанты, захватывая любые украинские производства на оккупированных территориях? Как там говорится на болотах? Отжимали? Вывозили дорогостоящее оборудование с заводов Луганска и Донецка? Дыровцы Кадырова ворвали новенькие американские комбайны в Запорожской области? До да таких примеров тысячи. Так вот, считаю, что все активы, которые были взяты под контроль ЗСУ в двух районах Курской области, должны быть арестованы, само собой по законной процедуре, в счет будущих репараций путинского мордора. Покидавшие Суджу россияне жалуются на обстрелы автомобилей, что наводит на мысль, что кадыровцы, очевидно, как раз и находятся на выезде из Суджи. В целом, прежде всего с точки зрения подъема боевого духа, а это фактор, друзья, в военном деле никогда нельзя недооценивать, ЗСУ начало освобождать от коросты догнивающего путинизма территории Федерации уже добились значительного успеха. Неожиданная атака силы обороны Украины не там, где ждали, лишний раз продемонстрировала оркам, что не будь у путинского мордора ядерного оружия, Развязанная Кремлем преступная захватническая война могла бы завершиться либо еще осенью 2022 года, либо в начале лета 2023 года когда порядка 40 тысяч отлично экипированных и только что обученных украинских бойцов на западных танках и БМП двинулись бы не на три линии Суровикина в Запорожской и Донецкой областях, а подобно Пригожину скорым маршем прямиком на столицу агрессивной федерации до которой эти десятки тысяч солдат добрались бы за 24 часа. Вот тогда бы и посмотрели на авиацию ВКС РФ, как задорно они бы взялись сносить пригороды Москвы, пытаясь выбить оттуда украинских освободителей. А может быть и не взялись бы. А может быть ближайшее окружение тогда бы решительно действовали и отправили бы бункерного опарыша, образно выражаясь, на пенсию. И уже целый год бы смогли строить с чистого листа свою прекрасную Россию будущего. В границах 1991 года с полтриллиона долга соседней Украине в виде репараций, но зато без постоянного ощущения страха и тотального позора. Промедление с, отравле... с от... От... отправлением на пенсию военного преступника-пересидента грозит не только еще большими репарациями и международным трибуналом в Гааге, но почти наверняка приведет Москву к ее изначальному разбитому корыту в границах уже не 1991, а 1441 года. Шановні співвітчизники, нагадую, що підтримати цей канал, а заразом підтримати нашу спільну інформаційну боротьбу проти російської агресії можна через кнопку спонсорувати. Найменший рівень називається громадянин всього 50 гривень на місяць. Також в описі під відео є посилання на Patreon автора та ще один реквізит. Сердечно дякую кожному, хто відгукнеться. Але ще краще, співгромадяни, не забувайте підтримувати через загальновідомі фонди наших мужніх захисників. Сенсе Авіншіс, шановні друзі, переможемо знання.